Значит, устраняем скрип вентилятора Шкода Octavia A7. Подожди, в первую очередь надо, блядь, сказать тем оленям, я больше никак не могу сказать, который говорит, что она, блядь, не разбирается, блядь. Вот так все выглядело. Да, это вот задняя часть. Ее снимаешь, чтобы достать, блядь, провода. Вот с этой защелки. Тут два усика. Отгинаешь, и все на этом. Моторчик на резинках, как на соленблоках. Вот резиночки. Вот они, резиночки. Все вытаскивается. И мы можем докопаться до второй втулки, не то что первую снять. Резиночки вот здесь устанавливаются вот так. Раз и готово. Все это стоит в плотном режиме. Просто надо чуть-чуть мозгов включить иногда. Это же ВАК, как говорил. Даже можно вот этот пластик разобрать. Единственное, блин, не снять разовальцованный мотор. Единственное. По-хорошему надо станочек, который завальцует обратно. Вот и все. Так что сейчас будем, в общем, все это дело смазывать. Даже, блядь, вот не видят люди, блядь. Собираем в обратной последовательности, устанавливаем аккуратненько. Только надо вот эти резиночки, блядь, чтобы они, блядь, за пластик зашли. Вот сюда. Да, здесь вот специально есть. Покажи отверткой, где резинка. Вот их 3 штучки. 1, 2, 3, блядь. Для одаренных, блядь. Вот значок Volkswagen. ВАК делает вещи. Да, Сань? Да, и 2 втулки смазываются, не одна, блядь. Нижняя и верхняя, или правая и левая, да, Сань? Да. И не надо, блядь, в эти поступки нам, блядь, показывать. Аж бесит. Вот собирается обратно вот эта шлепота. Что это такое, вообще неизвестно. Вот все встает, защелкивается так вот. Чпок, вообще не боясь. Вот так. Шурупик, чпок. И потом Михайло идет собирать ее нахуй обратно. Хуйню это. Я бы, блядь, ездил без нее, ничего бы не шелестело, блядь, не вытащил нахуй и все. И нормально, да? А если, Сань, будет жарко немножко? Головочка там на 5,5. А если холодно будет? Сань? Или торакс. Че, блядь, холодно будет? И че, блядь, что холодно будет? Теплее одеться надо будет? Конечно, блядь. А если жарко, просто раздеться, правильно? Тулуп отделаю, все, блядь. Четко. Тянем, блядь, пока вот это втулки не хрустнут. Нате, идите отсюда. Fuck you.